12 января. Лосиный остров. Январь выдался на славу, с морозами и снегопадами. Вдруг проглянуло давно ушедшее солнышко, засеребрился снег, и радостно стало на душе. Сумрак и ночь, ночь и сумрак навевали печаль, а на Рождество засияла запеленутая пушистым снегом земля, словно колокольчики в душе зазвенели. Вместе с солнцем и синички не весь откуда взялись. Тинь-тинь, тинь-тинь, как же вы, крохи, мороз за 20 выносите? А то вдруг нагонит ветер тучу, заметет, завьюжит, не видать низги. Выровняет метель все следочки, наметет сугробы и умчится. Опять сквозь темный заснеженный лес пробиваются лучики солнца. Падает с огруженных веток снега, рассыпается радужным бисером. Заглядишься. Уносят мысли в прожитое, светлое, радужное, как день сегодняшний. Сколько раз пытался я вернуться хотя бы к месту дорогому, значимому, где памятны были бы образы родителей, братьев, сестры, друзей. Нет их, не осталось. Заметелило, завьюжило, за многие годы выровняло, сравняло, унесло рекой времени. Разве что дом в Ельце стоит памятником прошлому. Наперекор модным традициям ремонта стоит пока. Мысли прерывают следы на снегу. По ним видно, что загрызли здесь собаки-олени. Да, видать, съесть не успели. Погрызли, порвали, но сотрудники заповедника спугнули и тушу забрали. Дальше иду зачарованным зимним лесом, добрым, за многие годы ставшим близким, Лосиным островом. Напоминает мне о детстве и юности, о воронежских родных лесах, о Гате. Вон и лосики побежали, такие у нас бегали, только труднее было их выследить. Просторы были большие. Опять память уносит меня к дням расставания с Кавериным. Спор наш проходит через годы и годы. Вот уже нет Леонида Дмитриевича, и у самого седина в голове, а все не идет из сердца, кто был прав. Разделяет ли разлука людей или нет, вот в чем вопрос. Не могу себя отделить от образов близких мне, хоть и нет их рядом. И похожего места нет, где счастливы были мы вместе, где их слова звучали, простые и добрые. Фантазия это моя или реальность, что кажутся они рядом. Но так редки встречи наши. Бывает, уходит человек, словно в метель, а за ней в страны свои теплые, светлые попадает, обживается и дорогу назад забудет. Думается, что все забывает потерявшийся человек, словно отречется от прошлого. А мне мила земля предков моих, мне дороги дела их и мысли, солнце и зимний лес. Здесь земля предков наших, здесь проходили и наши счастливые дни. Из земли этой, из этого простора, из блаженной нищеты рождались люди с необъятной душой, подарившие миру слово великих поэтов и писателей, ученых и художников. Как не любить тебя, земля моя, радость моя и горе? Опять мысли прерываются приближающимся лаем собак. Вот они, жестокие охотницы, гонят лося. Он ненароком на меня прямо выбежал. Стая разъяренных дворняг штук 20. Вряд ли, конечно, им удастся лося добыть. Олениках, пожалуй, смогут. Их нас держит, а олень будет проваливаться. Ну, а мне надо спешить домой.